Я слышу, как стучит твое сердце, как бьется оно в груди, ритмом вселенским отмечено мамой Гаей земли. Пульс материнской любви слышен в моей груди. Я на коленях пред Богом в молитвах денно и ношно. Матерь, праматерь, аспекты всех матерей, прошу вас, услышьте ваших детей. Станьте ходатаями за мир во всем мире, просим, замолвите слово отныне. Силу творения, силу любви, силу вынашивания родов земли просим вас, светлой душой всеблагой, мира земле, тишины и покоя, неба бездонного, пенья природы, воды журчащие, мирные воды, птицы парящие в небе свободно, весну славящие природно. Крепко к груди прижимая дитя, ты в колыбели качаешь, любя матери мира. Зайдите сейчас кругом защиты, дайте наказ. Мирное небо, яркое солнце, живо гряди, огради всех любовью, светом любови, нас всех защити. Мирное небо всем детям земли, мирное небо даруй детям земли.